Температура может повышаться при болезни Паркинсона? Повышение температуры, изменение температуры бывает как бы двух генезов. Первое – это то, что, в общем-то, характерно для многих пациентов, которые малоподвижны, долго лежат в постелях. Это в виде инфекционных или вирусных заболеваний, которые накладываются из-за того, что пациент много проводит в постели или полулежа. То есть это бывают бронхиты, бронхопневмонии, другие заболевания. Вот заболевание, допустим, трофической кожи, вот оно приводит, естественно, к воспалительным изменениям и повышению температуры. Но изменение температуры, повышение температуры бывает, опять же, как проявление вегетативной, то есть температурной регуляции. Температура тела у многих держится там 37,4, 37,6. Вот. И, естественно, семейные врачи, которые опекают таких пациентов, ведут таких пациентов, в общем-то, конечно, стараются исключить вот все какие-то осложнения, осматривают ротовую полость, чтобы не было, в общем-то, стоматитов, потому что гигиенические мероприятия, понятно, там полоскание рта, чистить зубы, вот, чтобы не было гангренита, воспаления десен, воспаления там языка, пролежней, промежности, подмышками, то есть все складочки тела, которые могут быть, в общем-то, незаметны даже у родных. Родные как бы вот, ради как бы хорошо, но стесняемся маме или папе, допустим, посмотреть вот, там в плане того, как они сходили в туалет, подмылись ли они и так далее. Врач требует внимания и находит такие вот моменты. Это, мы говорим, осложнение. Когда все более-менее нормально и действительно пациенты ухожены, мы убеждаемся, что это проявление вегетативное, то есть вместе с потливостью, с жирной кожей, нарушением терморегуляции, повышенная температура. Некоторые описывают, коллеги, вот, так сказать, в статьях научных, что бывает температура повышается у больных паркинсонизмом, больных болезнью Паркинсона до 38 градусов. То есть антибиотики здесь не помогают, сульфаниды не помогают, приходится просто применять жаропонижающие препараты, чтобы просто сбить этот синдром, вот, и убрать это проявление, как может вызывающее еще больше повышенную потливость или вялость. То есть это может именно как проявление вегетативных нарушений. Особого внимания при болезни Паркинсона заслуживает такой симптом, как недержание мочи и кала. Всегда ли он развивается на фоне заболевания? Дело в том, что вот тот набор симптомов, которые мы говорим, как бы не главный для этого расстройства, вот, это связано с тем, что страдает вегетативная нервная система и тонус кишечника, внутренних органов, сфинктеров. Мы с вами прекрасно знаем, даже не медики, что в расслабленном состоянии моча удерживается за счет спазма мышечного кольца в уретре, или кал удерживается за счет сфинктера спазма мышечного кольца прямой кишки. То есть это то, что нам для того, чтобы сходить в туалет, нам нужно определенное время, чтобы расслабиться. Вот нужно это, чтобы преодолеть вот это, то есть нужна определенная обстановка, нужно покой, чтобы никто не мешал, чтобы в это время не было напряжения, то есть нужно время для расслабления. Вот, то есть это состояние как бы тонуса, определенной спастики, постоянной при общем покое определенных сфинктеров. Это норма. Здесь же происходит то, что идет нарушение моторики, даже внутренних органов, и иногда бывают тенезмы, какие-то спазмы в кишечнике, иногда это бывают запоры, то, что мы говорим, тоже характерно бывает, а иногда, наоборот, противоположное, то есть недержание мочи и кала, когда они просто как бы не чувствуют, а ощущают только по состоянию, что влажное белье, грязная одежда, или неприятные запахи, или испачкали сиденье, или испачкали диван, белье, постельное и так далее. То есть это такой симптом, который, в общем-то, неэтичный. Пациенты его стесняются, потому что, в общем-то, снижение интеллекта, оно очень потом наступает, уже в последних стадиях. Поэтому их это раздражает, это вызывает недовольство, это иногда они ищут виновных, или врач не так назначил лечение, или где-то не объяснили ему. То есть это такой, кроме физиологических еще не такой очень серьезный такой моральный удар по состоянию психического настроения, что ли, пациентов. Оно, к сожалению, бывает. Вы говорили о том, что на фоне болезни Паркинсона развивается дисфагия или нарушение глотания. Из-за чего это происходит и чем это чревато?
сразу оговорюсь, что вот эти нарушения, дисфагия, нарушения глотания, они наблюдаются уже в последних стадиях. Именно когда уже развивается по классификации 4-я, 5-я стадия, то есть когда уже идут как бы более глубинные нарушения функции головного мозга, и кроме вот черной субстанции уже страдают и другие отделы головного мозга. Оно идет вместе с другими проявлениями. Страдает еще и речь. Будем говорить, наверное, об этом отдельно, но это все равно связано с мышцами глотки, голосового аппарата и функции дыхания. В неврологии есть такое понятие бульбарные нарушения или нарушение глотания. То есть это то, что мы говорим, сам процесс глотания, когда мы проглатываем пищу, слюну, жидкость, вот, оно приводит к тому, что мы проглатываем и свободно переходим на дыхание. Ну, многие знают, когда мы кушаем, да, мы говорим, когда я ем, я глух и нем. Для чего? Чтобы не было поперхивания. Вот. Прожевал, проглоти. Мы учим детей, чтобы не было того, что частички пищи или влага попадает в дыхательные пути, и это вызывает потом покашливание, першение и ощущение, там что-то раздражает дыхательные пути. Значит, при болезни Паркинсона, к сожалению, из-за нарушения вот функции глоточных мышц, именно нарушения их как бы вот иннервации, вот эти нарушения, они на уровне дисфагии и поперхивание постоянно проявляются. То есть они все время подкашливают, вот, они все время ощущают, как будто им что-то там мешает. И вот это вот подкашливание, оно иногда становится как бы навязчивым. Оно становится как бы такой, как бы привычкой. Разговаривать, поперхивать, кушать, подкашливать все время. Мы говорим, ты что, простыл? Да нет. То есть это вот у них как бы вот такая вот, уже становится необходимость очищать дыхательные пути от возможной мокроты, слизи или остатков пищи, или жидкости. Ну, вот такие симптомы. И они потихонечку нарастают, и определенно создают проблемы и последствия, которые могут привести, ну, в общем, к заболеванию дыхательных путей. Как в целом на дыхательной системе сказывается болезнь Паркинсона? Дыхательная система страдает, ну, если мы говорим уже про дыхание, то понимаем, что вот эти вот ощущения во время сна, нехватки воздуха, ощущение удушья, вот, поперхивание, даже во сне бывает. А в норме, когда пациент сидит или полулежа, или стоит в согнутом положении, вспоминайте, когда мы говорим, спасаем утопающих, то рекомендуется тех, кто, значит, вот как бы вот, наглотался жидкости, их даже вот спасатели рекомендуют положить грудью, животом на колено. То есть туловище и ноги там, а голова вниз. И делают так, чтобы жидкость вышла. То есть так, чтобы она как бы вот вышла. То есть помогает, чтобы вылилась жидкость из его легких. Вот, чтобы восстановить возможность дыхания. Вот, это очень важно. Так вот, когда у них согнутое положение, и немножко сутулившись стоят из-за ригидности, и, значит, поза такая вот просителя, и вниз наклоняется, вроде как бы, ну, не должно быть вот этих вот поперхных, задержек дыхания или, так сказать, нарушений в виде болезни. На самом деле развивается пневмония, бронхопневмония, бронхиты, и вот эти все заболевания, они бывают из-за того, что, во-первых, гиподинамия, то есть малая активность и скованность грудной клетки, у них нет таких вот широких движений, чтобы они дышали, могли действительно дышать полной грудью, чтобы могли действительно хорошенько отхаркаться, откашляться. Я говорю такие слова, как, ну, в общем-то, для них это должно быть понятно. Они скованы, они как будто в корсете, все время напряжение. Вот. И плюс еще застойные явления. Плюс еще что? Нарушение функции глоточных мышц глотки. И отсюда мокрота затекает, жидкая пища попадает, слюна затекает, ну и, в общем-то, вторичные инфекции. Это бактериальные или вирусные, это простудные заболевания, это склонность к ОРВИ, пневмониям. Вот это бывает, опять же, тоже уже в стадии каких? 3-й, 4-й, 5-й стадии развития болезни Паркинсона.